Доброе-доброе утро. Сейчас пью чай, легкое дыхание, заварила только. Вот, обожаю вообще чаи компании Siberian Wellness, сибирское здоровье, да, почему? Извиняюсь, потому что они идут на травках. Вообще вся компания делает все на травках, все натурально, да, без каких-либо химозы, потому что химоза разрушает наше здоровье. Только травки, только все то, что собрано именно травки Алтая. Понимаете, травники собирали, это не просто от балды, это травники собирают и делают. Чай легкое дыхание для профилактики, потому что сейчас очень-очень много болеют люди. Вот такие вот пакетики. Заваривается и под крышку. Сейчас я его. Очень классные, очень вкусные чаи. Главное, что они действенные. Всем хорошего дня.